What's up, everyone? Today we're in Lida, Belarus. And behind me, you see these big silver tanks. Guess what they're filled of? Beer. Yes. We're at the Litska Brewery. So we're gonna go inside. I'm gonna get a burger and a beer, fresh off that tap. And then I'm gonna attempt to get a tour of the brewery. There's also a museum, so we'll check that out as well. Hope you enjoy. Okay, here we go. This is the restaurant, I believe. Where it's got. You can see this beer was born in 1876. So we got. Are we dead? Are we dead? Okay. Maybe I wasn't supposed to film in there. I don't know. Okay, let's go. That wasn't the restaurant anyways. Let's go into the restaurant. Check it out up here. Wow. Nice. You see, in the summer, everybody's out here having food and beer. Not today. It's windy and about 55. A little bit of rain, too. Okay, let's go in. Okay, it's a little different here. I'm not used to a brewery. It's kind of a cafeteria style. So it's really nice here. See leather sofas, nice tables, chairs, good decor. But it's cafeteria, there's no servers. So you have to actually go up to the bar and get your beer. Got one right here. It's actually 5.5 rubles. So it's, I guess, maybe $1.70 with the exchange rate. And then if you want food, there's a kitchen. It's a real like serve yourself kitchen. So you go up and it's cafeteria style. So you just grab a tray. I'll get some food later, but I just wanted to explain that. So I didn't expect that. Didn't expect that at all. I thought there was going to be servers. They would pour my beers and bring it to my table, and I can order a burger and they would serve it to me. But no, that's not the case. But you know, it's Lida. It's their style. Okay, I'm gonna go to the kitchen. There's the bar. There is the cafeteria. I got a nice salad. Два. Хорошо. Ага. Вот эти две, да? Угу. Привет. Пюре. Хорошо. Один. Хорошо. Бедро 115 грамм. Угу.
Всем хорошего дня. Что-нибудь еще? Пюре ложе? Да, да. Хорошо. И сосидж один. Хорошо. Соусом поливаем? Нет. Хорошо. Колба, колбаска одна. Угу, окей. Колбаска 85 грамм. Окей, супер. Спасибо. Приятного аппетита. 16 рублей. Окей. Здравствуйте, левая. Здравствуйте. Второе. Проявление и суп из овощей. Из овощей. Так, пюре. Одну такую и сосиску. Одну колбаску? Да. Верно? Да. Пожалуйста. Хорошо? Окей. Спасибо. Хорошо. Колбаска 85 грамм. И что еще? И говядина. Ну, I need silverware. Okay, we did it. Okay, everything that you see here is 16 rubles, which is about $5. So I got some sauerkraut, sausage, meatballs, chicken, and mashed potatoes, and a beer for all like $7. Not bad. Okay, I reserved a ticket. Cost me $9. I'm gonna get a tour of the museum and it's at 4:00. I'm excited. Here we go. Okay, I'm inside the front entrance of the museum. I can only film in the historical section of the tour. So he's gonna let me know. Get the tour. Tour's about to start. Got shirts, sweatshirt, 120 rubles is about $35. T-shirt, about $20. Crazy Craft, прикольно. Отправимся в музей, где будем знакомиться с пивом с разных его сторон, в том числе на практическом уровне. В рамках дегустации вас ожидает 4 сорта пива по 100 мл. Если кто-то сегодня не может дегустировать пиво, я вижу, есть юные гости, у вас, ребята, есть выбор. Вас или Пепси. Также есть выбор тех, кто сегодня не может дегустировать пиво. Трезвый водитель, другие обстоятельства вам не позволяют употреблять напиток. У вас есть выбор. Безалкогольное пиво, вас или Пепси. Один из трех вариантов. Вам больше часа на размышление, чтобы выбрать один из этих пунктов. После завершения экскурсии мы все собираемся, и я вывожу вас сюда, где мы начинали наш маршрут завода. И смотрите, здание, что перед вами, это здание бывшего варочного цеха. Его построили в 1910 году, второе поколение семьи основателя. Но, конечно, часть гостей уже посмотрела наверх и, возможно, подумала, что это тут завод не то рассказывает, там совсем другая. А вот что второе поколение, они сделали снег, чтобы все люди знали, с какого года существует завод, видите, как высоко. Спасибо.
Дата основания вы все дружно заметили. Сейчас, секунду. Дата основания завода
открывает, чтобы вкуснее пожалуйста, дает горечь. А в конце чуть-чуть австралийского. Есть еще холодное отбеление. Ну, это как дополнительный компонент. Ну и потом обязательно условия все, чтобы пошло в тепловин, охладить. Потому что дрожжи не работают в горячем виде. Они набирают в охлажденном виде, будут в спящем виде. Есть дрожжи не самого брожения, верхового брожения, и от этого зависит скорость сгораживания и зависит процесс. На основе кизельбура сделаны пластины одноклеточной маслевой. Проходит пиво, вся муть, все дрожжи остаются на поверхности. Дальше пиво идеально прозрачное, а не шумованное. Те, кто любит пиво не шумованное, Итак, смотрите, велосипед настоящий немецкий. Wow.
Потом все отправляется в дробилку, и в это время готовится вода. Вот он цех водоподготовки, где два колодца. Все абсолютно спрятано в трубы. Ежечасно только берутся пробы на качество воды. Ну а самое ароматное отделение – это варочное. Варят пиво, когда в него добавляют хмель. Очень ароматное. Он похож на кваску, но потом очень чувствуется. Нога приплывет, попробуйте. Вот мой любимый. Вот он вам напомнит, это только с алкоголем. Очень много. Да, уже все легко. Да, именно. А тебе нам надо купить этот, я согласен. Согласен. Ты сфоткала? Такая, точно, точно. А, у нас... Да не такая, она у нас... У нас не такая. Да не такая этикетка. Да, грубо говоря, подделка, значит? Нет, конечно, подделка, это не настоящая. Эти были другая подделка. По годам, символичность нашей этикетки, ключики зависимы с гербом, основание, олень, бегает, чьи сыновья рано свежего корпуса. Такие аппараты были по всему Советскому Союзу, этот восстановлен с 1962 года, были для кваса и для пива, ну а следующий человек приходил на маску. Нам приходил шахтурист и говорил: Мы с вами двигаемся дальше. Нужно наклонять, а нужно по чуть-чуть наливать. Лёх, ты просто... Здесь залили на две трети, потом пенная шапочка чуть-чуть осела, начинаем делать второй наклон. Что за продукт? Я расскажу чуть позже, что это. Потому что сначала, как вы иногда говорите, можете посмотреть на цвет. И у вас идут такие линии внутри бокальчика. Это первый показатель хорошего вымытого бокала и качества продукта. Второе, пенная шапка в большом классическом пивном бокале будет держаться от 3 до 4 минут. Единственный момент, который ускорит этот процесс, это плохо помытый бокал. То есть, когда вы налили, у вас пенная шапка прямо до уровня жидкости дойдет. В таком случае у вас осталось там моющий вид. Okay. Пока вы сейчас знакомитесь с нашим темным бархатным оксамитным пивом, шоколадкой, его дегустируете, мы идем к следующему сорту нашей дегустации. Это наша коллекция Майстер, пшеничная, нефильтрованная. В чем особенность сорта? Матовый мутный цвет, осадок на дне бутылки, это есть те самые пивные дрожжи. И еще... Смотрите, что за вкус. Я уже вижу, многие дегустируют пшеничное. Есть кто нашел там банан, гвоздику? Да. Тут иногда один из гостей еще кто-то сайву нашел, или копченый скумбрию по аромате. Слушай, это реально похоже на пиво. Когда мы пьем пшеничное пиво, надо апельсин прямо очевидно. Мне очень темное зашло, хотя темное я обычно не пью. Okay, 4 of 4, we have a quarter beer, which is not really my favorite, but here we go, here we go. Пару слов в конце, чтобы отдать это свободное время без каких-то комментариев. Первое, I like Fiesta, which is light beer. Потому что есть разные виды пива, вы сами это увидели. Есть техника налива пива в разные бокалы.
И главное, еще, конечно же, то, что мы показываем культуру потребления, то есть как это происходит. Есть еще предложение. У нас вообще в рамках экскурсии запускается небольшой фильм. А так как вы уже выпили все хорошо, готовы посмотреть небольшое кино, буквально 10 минут. Так, из-за основателя завода. Если в 21 веке появился носит бухой, то вам бы свое дело. Экран там, а только сейчас у вас, кто поближе, немножко можете сместиться, колонки будут очень короткие. У каждого из нас есть свое предназначение. Дело, которое мы знаем лучше других, и благодаря которому мы нужны людям. Мое предназначение – создавать моменты удовольствия через напитки. Меня зовут Мосин Бобко, и я варю пиво. Каждое большое путешествие начинается с первого шага. Мое началось с города, в котором я живу. Лида – уникальный город. Он находится на западе Беларуси, но лицом стоит к Европе. Из-за своего расположения он всегда притягивал королей, князей. Тут решались судьбы целых княжеств и королевских династий. Еще до того, как в 16 веке Лида получила магдебургское право, тут кипела торговля. Поэтому жить в Лиде и не вести бизнес. Потому что очень долго хранится, и до этого как раз хранение она... Смотрите, ингредиенты не меняются. Дальше уже работа с специальными разными дрожжей, разными добавками. Но здесь политический сорт, например, добавляется сок. Есть пшеничное пиво, где добавляется пшеничный сок, специальная раса дрожжей, оно будет уже отличаться. Есть глубоко сброшенные сорта пива, есть менее. То есть здесь уже все зависит от главное. Качество воды, качество ингредиентов и установки, которые используются по изготовлению напитка. То есть здесь не... Okay, there you have it. A 2-hour tour of Lidske Brewery, basically in the historical portion, which is called the museum. Very interesting. They have many beers. I did not know that they partnered with Pepsi, so they have. They have sole rights to producing Pepsi in Belarus. So that's very interesting. So anyways, that's the end of the video. I hope you enjoyed it. If you have any comments or you have any questions, please comment down below. And as always, I'll get right back to you. Love you guys. Talk to you later.